Вітаю вас! Відомо, що творча діяльність надзвичайно важка, але прекрасна і радісна справа. Адже у творчості укриляється душа. А це дуже важливо, і зокрема, для людей з особливими потребами. А осінь, як мрія, біжить по алеї. За нею дощі, наче птахи летять. Вони жовте листя, як марки розклеять на мокрім асфальті. Неначе печать. Розбивши в калюжах осінню вітросень, замрієвсь, опало жовтавий садок. До сонця біжить неприборкана осінь На згадку мені залишає листок. На жаль, осінні орнаменти Маріані Смбатян доводиться бачити нечасто. З дитинства хвора на тяжкий недуг, вона більшу частину свого життя проводить вдома. І хоча доля відібрала у неї здоров'я, проте нагородила талантами, які не дають зачерстити душі, занепадати духом, вона завжди налаштована оптимістично, звикла не здаватися ні за яких умов, а впевнено йти до своєї мети. А її мрія то мистецтво. З дитинства захопилась малюванням, і зараз воно вабить ще з більшою силою, бо це світ її душі, а внутрішнє я, яке рветься на поверхню і хоче бути почутим, побаченим. Це її життя багатогранне і невгамовне. Не я, власне говоря, всю життя. З самого дитинства, ну, більше заінтересувалася, мабуть, після того, як побіділа на конкурсі на дитинській дорогі. Это был мой первый заработок, а заработанные деньги, что, конечно, сподвигнуло меня на то, чтобы заниматься живописью. Ну, вона туда і почала малювати. Ну, а потім где-то з 13-14, а почала брати уроки живопису. А собственно говоря, вже положила таку дорогу а, для живописів. Донька відомого запорізького художника Анатолія Фоміна Юлія прийшла в дім з як вчитель малювання, а стала майже членом родини. Маріана для неї близька і рідна людина. Побачила в ній паростки таланту, і ось уже 14 років пликає його в своїй вихованці. Ми подивилися на її роботи. Ну, Це був фломастер, рісунки лошаді. Я до сих пор пам'ятаю, оранжеву лошадь, оранжевим фломастером. Во-первых, смілость. Людей звичайно прислідують стереотипи. Вот травка зелена, небо голубое, тут друг ребенок. Хватает, делает оранжевых лошадей, голубые разводы. То есть ну, ребенок совершенно не боится цвета. Внутри листа правильно компонует. Потом она показала еще пару своих работ. Я посмотрела, что у ребенка данные есть. А вот. И мы тогда стали заниматься. Меня поразила вот одна такая штука еще, почему я ей это предложила. Занятие, ну, я говорю, три часа, но это примерно. Занятие идет ровно настолько, чтобы я увидела, что человек сделал то, что мне надо, и понял то, что мне надо. А там будет три, пять, то есть я посвящаю день. Вот. Вот работаем, три часа прошло, у ребенка уже усталость и боль в глазах, у нее не получается. Зубы сцепила, губы поджала. Она все равно упорно работает. Благодаря упорству, желанию этого ребенка она постепенно, постепенно, шаг за шагом. Многие считают, что это сразу взял, вдохновение с ней зашло, ничего подобного. Талант это 3-5%. Остальное работа, работа, работа. Как говорил Илья Ефимович Репин: сделаешь раз зоста будет просто. А вот. Вот ей и пришлось сделать раз зоста. А вот пробовали разные техники, и пастель, и акварель, и э гуашь, э э по-моему, мы пробовали. Много чего-то про пробовали, единственное, что до масла не дошли. У нее был период, ну, в квартире очень много таких вещей, вот это когда был период копий, то есть для того, чтобы понять некоторые вещи, для ребенка, который не может выйти там в музей, Ну, не так часто можна пригласити натуру в виде подружок і родственника. Тогда ми пользовались таким варіантом, як копі. Натхненням для дівчини є музика, яку вмикає, як тільки набере в руки пензель. Друзі, яких у неї багато. В такі хвилини якийсь невидимий імпульс пробуджує бажання малювати. І тоді Маріана надовго втрачає відчуття часу. я начинала от портретов. Самые первые уроки, это, конечно, э, только на а, нет, На тюрьмостов. Только на тюрьмостов, я думаю, я даже Брэду не смеялся. Сколько ты будешь эти яблоки рисовать? уже переходи на груши. Вот, действительно, оно просто это самые такие язы. Э, начинала действительно с яблок из с, спичечных коробочек, из помятой бумаги. Это на самом деле так. А потом, конечно же, ну, придумываю всякие тематические, да. То есть очень многие картины взяты чисто из головы, не из э, откуда-то, а образ, который приходит мне резко в голову, удаляет мне как э, картинка в голове появляется, и я уже тогда смотрю, думаю, как ее изобразить, чтобы что-то показать. И на протяжении всей своей жизни э, я, тем не менее, больше всего люблю рисовать портреты и тематические картины, у которых есть какой-то философский смысл. Даже так, или какая-то история, будто бы обрывок из чьей-то жизни. У меня картина «Диалог с душой» называется. Давно хотела я нарисовать, потому что вы видите, где изображена девушка в из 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 зеркале. Она же, но совсем иная. И на самом деле от этой картины был очень большой спор. Когда она была на выставке, Мне очень очень многие спрашивали, какой же смысл заложен в этой картине. У каждого высказывала свою теорию. И каждый говорит, что одна девушка, она реально, а потом кто-то говорит, нет, и реально это которая в зеркале, в отражении. То есть э реально девушка она, черная вся такая немножко грустная, а в зеркале девушка в розовом платье вся такая романтичная нежная. Но я скажу, что тут много теорий можно высказывать по поводу этой картины. И думаю, это даже как психологический тест. Каждый человек, кто, что выскажет по поводу этой картины, можно сказать, выскажет в своем отображение самого себя. Также еще есть несколько картин, которые я никогда не продам. в том числе эта э, картина диалог с душой. также копия Рембрандта, которую я делала. Хочу сказать, что Пыталась ее поставить на выставку, отдать на выставку, но ее не взяли, потому что не поверили, что ее нарисовала я Даже было такое мнение художников, известно, что будто бы эта картина, лазерная копия или что-то такое Хотя я рисовала оригинал, маслом масло нарисованный, я же рисовала акварелью И любой художник, знаю не только от слов Юрьевны но и по себе, рисуя любой пластилин какого человека не рисовала, ну, действительно частичку себя. И действительно, во многих портретных работах многие говорят, это ты себя нарисовала. То есть даже если я нарисую, наверное, мужчину, и то в нем будет что-то от меня. Марьяша делает потрясающие натюрморты. Все, что касается цветов, радости какой-то, живых вещей, это к Марьяше. Натюрморт и пейзаж просто, ну вот, сирень. Это натурное. Это одна из первых работ, потом была вот эта работа, потом вот это. Это все портреты живых существующих людей, реальных событий. Здесь самое главное – переданный характеры этих людей. То есть если дядя милый, добрый у нее, а бабушка была очень нежная и трудолюбивая женщина, здесь тоже это есть. Здесь уже человек, убеленный сединами и Будрості. Тобто, чувствовать, умеет это передать. Шляхом проб і помилок шліфується свій стиль, удосконалюється майстерність, народжуються нові теми. Це частина робіт Маріанни. Деякі з них придбали поціновичі і таланту на різних виставках, в яких дівчина бере участь. Неодноразово художниця представляла свої роботи на виставках в Запоріжжі, На всеукраїнських виставках Крокуємо до майбутнього, Моя Вірменія. Творча палітра. 2010 рік приніс їй визнання серед професійних майстрів. Маріану прийняли до молодічного об'єднання спілки художників Запорізької області. В такому стані і робити, ну, майже професіонально. Це умна дівчинка. І, і, і це... Это была моя рекомендация, чтобы сделать участие ее в наших профессиональных выставках. И она довольно успешно выставилась. Это назидание многим другим, которые считают себя несчастными. Сейчас я рисую картину. Наверное, назову его ожидание. На, на, на которой зображена дівчина в Средньовекові, виглядаючи з балкона, чорнобірна картина будет і она ждає чого, не знає чого, а кожен скажет по-своєму. Велику роль у житті Маріани відіграють рідні батьки, брат, які проявляють чимало терпіння та доброти, аби розцвітав талант дівчини конечно, она сперва обдумывает свои планы, что она хочет. Иногда это спонтанно происходит, а иногда в мыслях что-то происходит, пока у нее родится какой-то проект. И потом его В жизнь притворяет уже. Вы тоже и да, и творчество? Конечно, что -то, что -то конечно. Бывает, еще поправляете, там какие-то поправляет, зауважения, как, еще там там, как для дачи. Да, она сама меня приглашает, зовет, чтобы я посмотрела, оценила со своей стороны. Потом делает опять свои выводы, а, учитывает иногда, ну, почти всегда учитывает мое мнение тоже ну, в работе. И по-другому смотрит на работу, опять переделывает ее или доделывает. Говорят, талант многогранный. Еще одна яскрава риса ее таланту – литература. В литературе, можно сказать, первый раз, когда я это начинала, спасибо моей племяннице маленькой. Дело в том, что у меня большая фантазия, а моя племяшка очень требовательная. И всегда просила ей каждый день придумать какие-то сказки. Что, собственно говоря, мне приходилось. Я буквально на ходу, она мне давала Одну-дві хвилини, така омаряш, все, я тобі даю дві хвилини, придумую сюжет. І дійсно, от перша книга, я починала, і перші несколько сказок у мене є, і великі сказки вже написані. Можна сказати, більш взрослі, я вирішила написати цей сказ «Похититель душ». Велика фантазерка, мрійниця і прихильниця містичної літератури нову книгу пише у стилі фентезі. Сподівається на шалений успіх, адже ця тема вважає цікава багатьом. Окрім цього, Маріана пробує себе у ролі діджея. Працювала на інтернет-радіо, а зараз створює свій сайт та своє радіо. Я ваша Ерджей Марішка. Ну а сьогоднішня композиція як раз для романтиків. Приготуйте свої платочки, але серйозно краще не тратити. А краще насладитися цією композицією, відкрив душу своєї душі. Це композиція саундтреки з кінофільму «Новолуні». Думаю, фанаты ее оценят по полной. Итак, немецкая группа La Fe с песней Tell Me Why. Скажи мне, почему. Ну что ж, давайте не будем говорить, а давайте будем слушать. Невочні на самом деле. а надію, що дійсно мені і друзі має допомагають з і, і поддержкою, і не тільки за що очі бізнательна. А ще Маріяна хоче, щоб у світі було більше добра та позитиву, щоб люди частіше дарували одне одному посмішки і гарний настрій. Отож, кожен із нас творець своєї долі. Ставте перед собою мету і вам неодмінно пощастить. Варто тільки захотіти цього. А ще залишайтесь з нашою програмою і надалі, і дивіться її на телеканалі Запоріжжя кожного понеділка. Усього найкращого. До побачення!